лихоборах. Вот. Саша сидит на ручках. Вот. А в этом клубе сижу я чаще всего. Или Виталик. Вот. Чувствуете и температура, и все поплыло. Так, хочу представить вам стихотворение Ирины Кайгородовой. Вот. У меня есть три письменные стихи. Мы познакомились так заочно, она живет в Сибири, на сайте «Родники». «Родники» — это там... проводят конкурсы патриотической песни, и, в общем, люди выставляют и другие свои стихи и песни. В общем, микрофон заводится. Заводится, да? Да, звон дает. Ну, чуть-чуть поменьше дайте, все. Так, значит, не судите строго, песня написана буквально вчера. Прозрачнее свет, и слаще, и чище водицы той нет. Здесь дивные кони рассветной порой на сказочный этот бредут водопой. Неведомой силой поднимет меня, легко прижимаюсь я к холке. Пусть друг белогривый в траве по бокам несется, как ветер в поля в облака, его обгоняя помчится душа, легка и крылата, свободой дыша. Заветную даль не достичь и во сне, мечту не догнать на любом скакуне, лишь грезы ночные позволили вновь с буланом почувствовать общую кровь. О, жгучее счастье! Бескрайняя синь, прошу навсегда, не оставь, не покинь. Хрустально-печально растаял мой сон, не знаю, но верно, что сбудется он. Увижу ли я сон, забытый свой сон, приходит он редко из детских времен. Вода голубее, прозрачнее свет, и слаще и чище водицы той нет.
милая песенка. А сейчас, ну, это, скажем, что-то среднее между романсом и какой-то такой рок-балладой было то, что вы слышали. А сейчас я хотел бы вам представить песенку совсем другого плана. Это типичная бардовская песня, скажем так. Я так ее пытался писать. Слова это народные, то есть где-то лет 15 назад на костре в Раздорах, станция на Белорусской железной дороге, где играет волейбол. Да, и до сих пор играет, но костры запретили уже. Так, значит, и принесла текстик, ну я его так кинул. А потом вот что-то заценил, вот сейчас вот эта песня недавняя. Называется «Ах, раздоры», по-простому. Написано, когда мне было 21 год. Ужас какой. Это просто неимоверная седая древность. Динозавров не было. Да, динозавров. Но были уже Deep Purple, были уже Beatles. Это песня, так сказать, из той оперы. Рок. Пылают ее листопады,
твоя воспалённые взгляды. И кажется, они сочтены. Стихи Виктора Полякова, моего однокурсника по Московскому инженерно-физическому институту.